Для себя решила, что будет идти неделю. За это время и этого расстояния хватит, чтобы уйти далеко. Да и барин, если решит погоню снарядить, не захочет так долго бродить по лесам из-за одной крепостной девки. Сейчас в поле работы много, а если она вдруг решит вернуться, то сможет назад дорогу отыскать. Хотя что ее ждет по возвращении? Смерть. Так что лучше сгинуть здесь в лесу, чем гнать себя на верную погибель. Марфа шла уже 6 дней. Поначалу она прислушивалась, не услышит ли собачьего лая. Спала урывками. Зверей она боялась меньше, чем людей. Хотя весной встретить отощавшего волка сулило мало радости. Поэтому, засыпая, она прижимала к груди топор. Но Бог миловал. Утром, открывая глаза, выпивала воды, съедала немного хлеба и отправлялась в путь. По исходе 7-го дня Марфа стала внимательнее смотреть по сторонам. Пора было определиться с местом, где начнет она новую жизнь. И словно откликнувшись на ее мысли, Марфа услышала, как журчит вода. Где-то бежал ручей. Она вышла на открытое место и поняла, вот он ее новый дом. Перед глазами ковер из мягкого мха словно стелился по земле, заполняя пробелы между корнями деревьев. Высокие сосны, гордо возвышавшиеся к небу, образовали навес, сквозь который пробивались лучи солнца мягко и уютно. Кроны деревьев пели, и было в этом пении что-то родное. Марфа ощутила, как предательски защекотала в носу. Но она быстро справилась с волнением и пошла на шум. Недалеко тек ручей, что позвал ее к себе. Или, скорее, это была небольшая речушка с кристально чистой водой. Марфа улыбнулась. Она нашла то, что искала, свое место, в котором она будет и хозяйкой, и госпожой. В эту ночь Марфа спала как убитая, отбросив все страхи и сомнения прочь. Она удобно устроилась между корнями самой большой сосны, засыпая, как всегда, в обнимку с топором. А над ней шумели сосны и шептали: «Испи, Марфа, и ничего не бойся». И где-то над головой небо прочертила звезда и скрылась по ту сторону леса. Марфу разбудило пение птиц. Она открыла глаза и от испуга чуть не закричала. Поудаль спиной к ней сидел парень. «Нашли!» Заметалась и заголосила внутри мысли. Марфа покрепче ухватила топор, подтянула ноги и резко вскочила. «Ты кто? Как меня нашел?» — крикнула она, при этом пытаясь замахнуться топором. Парень повернул к Марфе голову, но встать даже не попытался. «Кто это вы?» Он смотрел на нее с любопытством. «Я назад не вернусь». Марфа стала наступать, замахиваясь топором. Парень продолжал сидеть и улыбаться, и в его позе было что-то такое, отчего бешеностучащее сердце Марфы стало успокаиваться. Она повертела головой, но вокруг никого не было. Только этот улыбающийся парень. Птицы продолжали заливаться в ветвях деревьев, явно не испытывая тревоги. Ни собачьего лая, ни людского говора слышно не было. «Меня зовут Ермил», — снова заговорил с ней молодой человек. Немного успокоившись, Марфа стала более внимательно его разглядывать. Парень был высоким, насколько она могла судить, с изящной фигурой, но плечи выдавали силу. Светлые волнистые волосы словно впитывали солнечный свет, а глаза яркие и глубокие цвета изумрудных лесных озер. «Умные такие глаза», — отметила Марфа. Высокие скулы, прямой нос, кожа с легким загаром. «Странно», — подумала она и продолжила изучать его дальше. Одет он был просто, но красиво. Коричневая рубаха, сверху накинут кожух. На запястьях сияли браслеты из дерева и камней. Марфа силилась понять, кем может быть незнакомец. Его облик совсем не вязался ни с крестьянином, ни с барином. Может, разбойник лесной. Вдруг явилась мысль. «Ты кто?» «Ты тоже из беглых», — выпалила она. Парень засмеялся.
А немного ли ты задаешь вопросов? Я Ермел, снова повторил он. А тебя как зовут? Марфа. А что ты тут делаешь? Тут вокруг ни жилья, ни людей. Заблудилась, что ли? Так я тебе все и рассказала, ответила Марфа и села поодаль на землю. Так и сидели молча, пристально изучая друг друга. Ермил улыбался, а Марфа все больше распалялась. Любопытство искало выхода, но не находила. Незнакомец не спешил выдавать свои секреты, да и Марфа не торопилась открывать свои. Игра в гляделки затягивалась, и тут ее голодный живот подал голос. «Но не хочешь, не рассказывай, дело твое», — сказала Марфа и встала. «Некогда мне рассиживаться, дел полно». Живот сводило от голода, да исправить нужду очень хотелось после такого-то пробуждения. Марфа бросила быстрый взгляд на свой узел, но тело снова скрутило, и она кинулась в кусты. Вдогонку ей летел веселый смех Ермила. Когда Марфа вернулась назад, незнакомца ей след простыл, словно его и не было вовсе. Все ее вещи были на месте. Марфа села и задумалась. Молодой человек со странным именем Ермел здорово ее напугал. Если он ее нашел, то и другие могут. Но менять место она не хотела. Слишком хорошо здесь было. И она решила рискнуть. Марфе предстояло решить два важных вопроса, но оба требовали немедленного решения, хотя все же один из них был важнее, что она будет есть. Ее скудные запасы подошли к концу. Ну что, пора вспомнить все, чему учил ее батюшка. Марфа развязала узел и достала пару наконечников. Взяв топор, она отрубила удобную толстую ветку. Немного поколдовав над ней, привязала к ней наконечники. Вышла вполне неплохая острога, и Марфа отправилась добывать пропитание. На ручье она пробыла около часа. Вода, все еще не прогретая, как следует солнцем, была ледяной. Марфа несколько раз выходила на берег погреться и снова заходила в воду. Голод гонял. Она снова и снова вглядывалась в бегущую воду ручья, пока среди камней солнечный луч словно перстом не указал на серебристую рыбью спину, прячущуюся среди камней. Марфа покрепче ухватила острогу двумя руками и силой вонзила в рыбий хребет. Она подняла острогу вверх. Крюки наконечников крепко удерживали тело Микиши. Марфа поклонилась реке, помянула батюшку добрым словом и пошла готовить рыбу. По пути она набрала веток для костра, достала из узла гнива и принялась разводить огонь. «А ты молодец!» Услышала она знакомый голос. Марфа схватилась за острогу и резко повернулась. «Эй, полегче!» Размахалась. Засмеялся Ермел. «Так и пораниться можно. А ты не подкрадывайся», — отрезала Марфа. «Само выходит. Здесь в лесу, как видишь, мало развлечений». И Ермил поднял огниво, которое Марфа уронила в траву. «Дай помогу с этим. А там вон тебе гостиниц». Он кивнул головой на холщовый мешок, что лежал поодаль. «Вот еще», — фыркнула Марфа и демонстративно отвернулась. Ермил занялся костром, а Марфа потихоньку подошла к мешку и заглянула внутрь. Как же хорошо из него пахло терпкий запах трав и сушеных ягод, клюквы, что перезимовала под снегом. И стала сладкой. И то и сок с медом лежал там, и пара краюшек хлеба. Рот Марфы наполнился слюной. «Да ты поешь», — услышала она. Ермил справился с костром и сейчас жарил на ветке рыбу. Марфа оторвала от краюшки кусок и зачерпнула им меда. Как же было вкусно! Она зажмурилась от удовольствия, схватила несколько бордовых ягод клюквы и сунула их в рот. «Ну что, стало добрее? Или опять на меня со строгой или топором кинешься? А Марфа?» Ермил так произнес ее имя, словно пробовал его на вкус. Марфа покраснела до самых корней волос. «Не кинусь, если не будешь подкрадываться». И она улыбнулась.
Ты мне так и не ответил. Ты кто? Откуда ты тут? Я-то. Марфе показалось, что Ермил как-то замешкался с ответом, отводя глаза в сторону. Живу я тут. Да ты вроде и сама хочешь.